Добрый вечер. На его счету 3 изданные детские книги, а в работе, естественно, новые рукописи. Но сам он считает себя в писательском деле любителем. Наверное, потому, что большая часть жизни отдана телевидению, в котором он нашел себя в самых разных ипостасях. Сегодня наш с вами собеседник, генеральный директор телевизионной службы Днепропетровска 34-го телеканала Андрей Будяк. Добрый вечер, Андрей Викторович. Добрый вечер. Вы как-то сказали, что писательское дело – это у вас любительство. Но между тем результат есть. И знаете, что меня всегда вот в таких случаях интересует? Что такое для вас писательская работа? Это кропотливый труд, такое рабочее дело, или, вот, как говорят, из астрала послано, и строка сама просится на бумагу? Ну, скорее последнее, потому что я писал всегда, начиная с самого детства, но это всегда, как называется, в стол, да. А потом, когда уже… Ну, не в корзину. Не в корзину, да, в стол, иногда доставал из стола, занимался самолюбованием, понимал, что я гений. Ну, вот. А потом, когда уже поступил на филфак, пришло осознание того, что, наверное, я не тем занимался, просто переводил бумагу, потому что уже профессионально раскладывали тексты, и литературоведение этому научило. И я надолго забыл вообще о том, что я пишу, что я писатель, и слава богу, наверное. Ну а потом, когда появились дети, это вылезло наружу, потому что дети – это такая поэзия, наверное, да, для любого родителя. Конечно. И с ними общаться, наверное, тоже очень удобно и приятно, вот на таком каком-то… То есть строчки сами слагаются, рифмуются, что-то, какие-то сюжетики рождаются, и вот так появилась детская поэзия. И что-то слышу от детей. Да, потому что когда у тебя нет детей, или когда они уже там взрослые, нет еще там внуков, да, нет еще там вторых детей, вот скажем, второго пробел, поколения, да, тогда уже, наверное, эта тема не так актуальна, нет вдохновения. Потому что профессионально заниматься писательским трудом в Украине могут себе позволить, наверное, единицы. Да, вот я общался со многими писателями, у нас просто есть там Донецкий литературный клуб, где мы иногда общаемся там, в писательской среде. И я понимаю, что это люди в Украине, ну, как бы им не очень комфортно, наверное, да, их больше читают за рубежом, их переводят там на 10-20 языков, в Украине их мало знают и мало читают. То есть это, наверное, быть писателем в Украине – это неблагодарное дело. Есть рукопись. Ну, так или иначе, ее с кем-то нужно посмотреть, поправить, подредактировать. Вот с кем? 3 подсказки, как это бывает. С женой, с детьми, мне еще-то кажется, что вот с детьми. Или с друзьями-коллегами. Вам правильно кажется. На самом деле, дети – это вот самые лучшие критики, самые лучшие, вот они вдохновляют на стихи, они же и являются такой лакмусовой бумажкой, да. То есть, когда я потом уже перевожу это все на бумагу, потому что изначально это все там в голове, там, когда убаюкиваешь, например, там, ребеночка, там что-то какие-то там, рождаются какие-то вещи, да. Как-то пытаешься побыстрее уложить спать, а потом уже перед сном это все записал, утром прочитал, вроде бы там что-то нормально, подправил, и потом уже не стыдно вроде бы и детям показать. Если они нормально это реагируют, им это нравится, они какие-то эмоции испытывают при этом, значит нормально, да. Если я вижу, что блеска в глазах нет, папа, ну что за ерунда, тогда опять в стол. Опять в стол, да, до лучших времен, и, может быть, внукам покажем. В общем, посыл, так или иначе, я понимаю, пришел вот из того октябрятского пионерского прошлого, да? Да, и это все так вот, я иногда инициалы там пишу АБ, да, там только не Агния Барто, да, Андрей Будяк. То есть мы выросли вот на Михалкове, на Барто, Маршак, то есть это
то, что знают, наверное, все на память, наизусть, это образы, которые и пришли из детства. И вот проблема как раз, скажем, детской литературы вообще не только в Украине, в СНГ, в том, что нет вот таких серьезных новых имен, которые бы позволили, ну, если не затмить невозможно, да, то хотя бы как-то вот подвинуть и создать вот новую литературу для детей. Потому что традиционно так сложилось, что бабушки там читали нашим мамам Маршака, мы там сейчас своим детям, наши дети, наверное, тоже будут там Маршака своим читать, и так из поколения в поколение. Андрей Викторович Будяк родился в 1974 году в городе Дружковка Донецкой области. По окончании средней школы в 1992 году поступает на факультет «Русский язык и литература» Донецкого государственного университета, который заканчивает в 1997 году. В 2000 году в этом же университете защищает диплом по специальности правоведение и параллельно в Донецком государственном университете управления по специальности менеджмент организаций. С 1997 по 2001 год Андрей Будяк – редактор службы информации ТРК «Украина». Андрей Ильич, ну обратимся к делам взрослым, скажем так. Вы знаете, я вам откровенно скажу, меня приятно удивил тот факт, когда знакомился с вашей биографией, что вы в постоянном процессе учебы. Вот, если не ошибаюсь, 15 лет назад вы получили свой первый университетский диплом филолога, а после этого практически не было дня, чтобы вы не учились. Я так понимаю, что вы обучаемый человек и получали самые разные специальности, в том числе юриста. Сегодня это достаточно модная профессия, могли стать юристом, но сын кузнеца становится журналистом. И заслуженным журналистом, не имея даже специального журналистского образования. Вот что это за пути-перепутья в вашей жизни? Это можно разложить там на много вопросов. На самом деле live and learn – это такой девиз жизни, потому что век живи, век учись, и это нормально. Другое дело, как учиться, чему учиться, и даже если ты уже не в вузе, ни в каком, не ходишь там на занятия, не сдаешь экзамены и зачеты, все равно ты продолжаешь учиться. Ну, я вас перебью. Вы знаете, сегодня нередко бывает так, когда человек с одним дипломом приходит и говорит: я хочу у вас работать, сколько вы мне будете платить? Вот такая знакомая ситуация. Жизни, я как работодатель очень часто с этим сталкиваюсь. Причем называются такие сумасшедшие цифры, но я же должен отбить свое образование. Да? Да. То есть, слава богу, я еще учился в то время, когда такая психология процветала. Ценились знания, мы поступали на бюджет. Я на филфак, например, поступил уже со второго раза, хотя я думал, что действительно я такой уникальный человек, и меня должны там с руками и ногами забрать, но понял, что даже вот поступать надо уметь, то есть надо все равно понимать, как написать сочинение, о чем писать, как избежать каких-то ошибок, как там, может быть, даже понравиться преподавателю в какой-то степени. Вот. И на филфаке, честно говоря, это были такие суровые 90-е годы. Спасибо моим родителям. Вот действительно, я горжусь, что там мои родители кузнецы, и они все-таки помогали мне вот из последних там копеечек каких-то, потому что непростые были годы. И мне пришлось, там, начиная со второго курса, уже практически искать работу. При этом я учился на стационаре, да, вот. И когда я посмотрел, что думаю, филфак все-таки, наверное, это путь никуда, учитель русского языка, какая там зарплата, какие перспективы, а у меня уже там девушка была, на которой я собирался жениться, и женился впоследствии. То есть, были такие житейские проблемы, поэтому я решил, думаю, есть хорошая специальность, юрист. И поступил еще, опять же, на экономико-правовой факультет, параллельно учился там. И потом, опять же, трансформировался по-разному, потому что нужно было экономическое образование для моей работы, там нужно было еще получить какие-то вещи. Вообще смотрел по жизни. Да, то есть вот смотрел, чего мне не хватает, каких-то знаний, я старался их получить для того, чтобы уже быть во всеоружии. Я думаю, это нормальная практика. Сейчас, это раньше, да, было дико, когда у меня там 26 лет, по-моему, уже было 3 высших образования. Вот сейчас, по-моему, это такой нормальный комплект, и очень многих там людей из топ-менеджмента. Это для тех, кто есть, смотрит да. в будущее, скажем так, в свое будущее прежде всего. Андрей Ильич, у вас был период жизни, когда вы занимались пиаром, вы были пиар-директором в достаточно серьезных компаниях. Вот остался реализованный проект, который вот и сейчас душу греет, скажем.
Ну, было очень много проектов интересных, потому что я могу сказать, что я такой родоначальник пиара в Донецке вообще. Когда я пришел к своему генеральному директору компании «Конти», на тот момент «Киев Конти», и говорю, вот я хочу создать пиар-отдел, я тогда просто был, скажем, копирайтером, генеральным директором одного из медиаактивов компании. Ну, говорю, вот нужен пиар-отдел, потому что очень многие, особенно в Киеве, они не понимают, почему Киев Конти, что это за компания, почему она вдруг из Донецка. В общем, мало кто знал об этом. Ну, такая закрытая была структура в информационном плане. И у меня, естественно, а что такое пиар, да, то есть вот, и к чести должен сказать, что тогда, не зная, что это такое, ну, мне доверили, сказали, ну, раз ты считаешь, что нужно, занимайся. И вот тогда мы создали пиар-отдел, и очень много было реализовано разных проектов. Самый такой, наверное, известный, это, ну, по компании «Конти», мы начали восхождение на вершину, вот как бы компания «Конти», тогда тоже это еще не было такого тотального восхождения, сейчас многие очень любят горы, а тогда вот мы продумали вот такую, скажем, дефиницию, что мы находимся на вершине, мы должны покорять вершины. И мне пришлось самому даже взбираться на первую вершину, на Эльбрус, хотя я был к этому совершенно не готов. Я готовил эту участь генеральному директору, но он в последний момент не смог. И Мы вот, с вами были в одних и тех же местах. да, и ну, вот это незабываемое впечатление. Мы, как пиарщики, из этого, конечно, выжили по максимуму. То есть там был целый ряд мероприятий, этому предшествовал, и потом посткампей был хороший, то есть это серьезно было. Что касается, вот, допустим, фонда Ахметова, там я ну, очень, не то чтобы горд, скорее счастлив от того, что мне пришлось участвовать в запуске проекта вот, по туберкулезу, «Остановим туберкулез». Это было тоже там бессонные ночи, очень много работы, и действительно этот проект работает и сейчас. И это масштабные всеукраинские вещи, они были реализованы. И, на самом деле с пиара человек тоже не может уйти. То есть он продолжает заниматься пиаром, только на разных уровнях. Это уже входит сюда, да? Да, это очень помогает в работе любого топ-менеджера. Андрей Иванович, ну, вернемся к журналистике. Вот что журналистика для вас? И я знаю, кстати, что вы какой-то период ушли из нее. Это не было связано с каким-то душевным надломом, нет? Нет, совсем нет, потому что журналистика, тем более телевизионная журналистика, я всегда говорю, там, с телевидения уйти невозможно, потому что это наркотик, вот как говорят, чтобы я из авиации, да. И поэтому был у меня такой момент, очень непродолжительный, около года, тоже, когда пришлось кормить семью, родилась маленькая дочь, я работал на ТРК «Украина», и, естественно, стал вопрос там зарабатывать побольше. Мне как раз поступило предложение от Киевского рекламного агентства возглавить представительство в Донецке, и мне пришлось согласиться просто из-за денег. То есть это, да, это просто бытовой вопрос, но ровно через год я придумал там новые проекты, опять же создал свою компанию и вернулся опять на телевидение. Ну, в другом уже амплуа, больше как продюсер, ну и тоже как журналист и как телеведущий. У журналиста, если он любит свое дело и занимается им, ну, скажем так, по-серьезному, всегда достаточно много встреч, интересных встреч. Я убежден, что они были у вас. Вот что тоже здесь осталось, ну, навсегда или навсегда? Я думаю, что навсегда такие встречи действительно бывают, когда это и на свою судьбу каким-то образом влияет. Такие встречи были? Таких встреч было более чем достаточно. Я не могу, вот, может быть, как-то их там рейтинг какой-то составить, да. Очень знаменательно для меня была встреча с Ежи Гофманом, например, да. Мы его привезли в Донецк, и я с ним не только как журналист общался, но и вообще как продюсер, как человек, который организовал его присутствие, поэтому мы там много было неформальных мероприятий с ним связано. Я его с разных сторон, скажем так, имел возможность оценить. По-человечески. Да, по-человечески. То есть это действительно очень мощный человек, талантище, гений. И я очень счастлив, что мне довелось с этим человеком пообщаться. Да. Ада Роговцева мне очень импонирует как человек, как актриса. Ну, мы с ней дома пили чай у нее, и вот эта атмосфера домашняя тоже очень, ну, скажем так, запомнилась надолго. Да. Я теперь все время, когда в Киеве иду по Ярославу валу, я там смотрю на ее дом, и как бы
так и хочется зайти просто к ней в гости. Вот. Опять же, там, ну, есть такие встречи, там, очень долго и давно я общался с нашим нынешним президентом Виктором Федоровичем Януковичем, когда он еще был губернатором, и потом впоследствии, когда он стал президентом. Но это, опять же, это не такое уже, не такое личное общение, как было когда-то, но, тем не менее, ну, скажем, ты понимаешь, что это такой действительно государев муж, человек, который там думает о многом, и это впечатляет. Есть люди, которые просто интересны. Это тот же Гришковец, например. Очень интересный собеседник, очень эрудированный. И у нас такое с ним тайное сообщество филологов. Мы всегда, где там находимся, агитируем за филологическое образование. Продолжается. Да, мы говорим, что там, мамочки, отдавайте своих детей на филфак, вот это будет хорошо. Вот, ну, там Курков Андрей, Фринлянд, допустим, Антон тоже. Ну, вот есть много таких людей, с которыми общаюсь. Вот у меня есть друг, там, Сережа Сивоха, уникальный человек, Олег Пинчук, скульптор. То есть я не знаю, то есть кого можно даже выделить из этого общения. То есть просто часто журналистские вот какие-то вещи, работа, она перерастает в дружбу, какие-то товарищеские отношения, и потом опять в работу, опять в дружбу. Это очень трудно выделять. С 2001 по 2006 год Андрей Будяк – пиар-директор производственного объединения «Конти». В 2001 году он становится генеральным директором телерадиокомпании «Скиф», город Константиновка, а с 2002 года – генеральным продюсером и телеведущим БТВ Групп. Руководство этими телекомпаниями Андрей Будяк осуществляет и в настоящее время. В 2004 году Андрей Будяк – лауреат конкурса «Золотое перо Донбасса» как лучший журналист областной организации Национального союза журналистов Украины. В этом же году ему присуждается золотая георгиевская лента за лучший региональный проект в СНГ на конкурсе «Золотой Георгий» в городе Киеве. В 2007 году становится лауреатом премии «Лучший дебют» второй международной выставки в городе Киеве. С 2007 года Андрей Будяк – пиар-консультант фонда Рената Ахметова «Развитие Украины». Журналистика и бизнес – это сегодня ваше. И одно, и второе. Вот как удается это совмещать? И сразу второй вопрос. Вы сегодня руководите 3 предприятиями, которые находятся в разных городах. Поспеваете как? Ну, сложно. У нас мириться с тем, что, во-первых, живешь в машине практически, во-вторых, работаешь без выходных, круглосуточно ты в режиме доступа, да. Но самое главное, для того, чтобы оставаться, вот, держать руку на пульсе, самое главное, чтобы у тебя была нормальная профессиональная команда. Вот сразу, когда ты приходишь на новое предприятие, создается команда, отстраиваются все бизнес-процессы, и потом уже это достаточно легко управляемый механизм. Понятно, что забыть не получается, все равно приходится решать какие-то проблемы, отстраивать то, что там выходит из строя. Но в целом, ну, скажем, 5 предприятий так невозможно содержать, ну и 3 это уже на грани физических возможностей. Я думаю, что мне просто придется там в ближайшее время там пересмотреть немножко, хочется отдыхать все-таки иногда, и оставить там 1 или 2 предприятия там, для того, чтобы чувствовать себя комфортно, потому что, ну, слишком много уходит времени на логистику, скажем так. Понятно. Наверное, журналистики мне осталось все-таки поменьше уже, на нее все меньше хватает времени, но это вот именно то, чем заниматься нравится. И из нее не уходишь полностью потому, что тогда не остается ничего для души, остается только чистый бизнес и ничего личного. У меня один приятель говорил, я работаю в любимом деле, пишу статьи в газеты, а мне еще за это и деньги платят, да? Это, по-моему, удовольствие, если человеку хватает этого на жизнь, это высший пилотаж. Допустим, тот же Антон Фринлянд рассказывал, как он полгода жил в Таиланде, писал статьи в журнал о путешествиях, получал деньги на карточку и был счастлив. Андрей Яковлевич, ну я вот в начале программы сказал о том, что вы себя нашли в телевидении в разных ипостасях, но я вот насчитал 3. Вы руководитель, вы продюсер, вы ведущий телепрограмм. Это вот, ну, такое триединое, как в марксистско-ленинской философии, или есть что-то наиболее свое?
из этого? Ну, наверное, сейчас... Не задумывался раньше, да? Да, сейчас, наверное, все-таки больше на первом месте менеджмент, да, потому что приятно работать на нормальном телевидении, на нормальном канале. Тогда и ты как ведущий можешь себя реализовать полноценно, ты знаешь, что тебя хотя бы кто-то смотрит. И вот для этого нужен медиа-менеджмент. А если ты ведущий, но канал, скажем так, Все вокруг не так. последняя кнопочка, то в принципе от этого, наверное, кайфа не очень много. То есть для кого ты работаешь? Мы ведь работаем прежде всего для зрителя. Конечно. А так получается, ты просто работаешь для себя, чтобы тебя посмотрела там жена, родственники, там еще кто-то. Вот вы коснулись главной темы. На ваш взгляд, современное телевидение, которое необходимо и зрителю прежде всего, естественно, вот какое оно сегодня должно быть? Современное. Современное. Ну, это, опять же, здесь определенный дуализм есть, потому что современное телевидение, оно коммерческое, и от этого никуда не денешься. Все хотят делать бизнес, получать деньги, в том числе и люди, которые работают в нашей сфере. Но изначальное назначение было телевидения все-таки информировать, немножко даже там поучать, да, там зрителей. И мне кажется, что вот эту составляющую надо все-таки как-то оставить в каком-то, вот в какой-то части, потому что все очень много критикуют телевидение, да, там мы не смотрим телевизор, потому что там много чернухи, чего-то еще. Вот и мне немножко, да, я беру на себя вот часть ответственности за то, что люди не смотрят телевизор. Они считают, что это там пропаганда насилия, что это детям не надо. И мне немножко обидно за это, да, и поэтому мы стараемся сделать эфир немножко чище, но в силу того, насколько мы можем это сделать. Вот современное телевидение — это вопрос контента, потому что картинка, понятно, мы картинки уже добились, там, не знаю, ну, может быть, еще там чуть лучше ее сделаем, но от этого зрителю легче не станет. Поэтому, и мне кажется, зритель уже созрел, то есть уже наелись там этих третьесортных фильмов всех, наелись сериалов разных, хочется уже чего-то такого посмотреть для души. Да, все то, что было связано с клубничками, малинками, этого действительно уже... Да, и вот этого не хватает, и на самом деле это наша ответственность перед обществом, то есть мы должны все-таки немножко подтягивать вот молодежь, у которой нет уже никаких идеологических стандартов, может быть это хорошо, может быть плохо, там у нас была партия Ленин и так далее, Да. у них этого вообще нет, да, то есть ну, надо хотя бы просто жить по-человечески, и в этом мы должны тоже немножко воспитывать. С 2008 года Андрей Будяк – соучредитель Донецкой рекламной ассоциации. В 2009 году получает диплом магистра по специальности «Интеллектуальная собственность» в Донецком государственном университете управления. С 2010 года Андрей Будяк – вице-президент Донецкого литературного клуба. В этом же году назначается генеральным директором акционерного общества «Телевизионная служба Днепропетровска». В 2011 году Андрею Викторовичу Будяку присваивается звание заслуженного журналиста Украины. Вот то, о чем вы сейчас рассказывали, я так понимаю, что жизненный ритм достаточно высокий. Мы говорили о детях, о жене вы не сказали ни слова. Я так понимаю, Сказал, что ради нее я стал работать на втором курсе. я имею в виду сейчас. Я так понимаю, что есть у нее о чем говорить мужу. На что Не жаловаться? бывает такого, да, что ропщет, вроде бы я и при муже, и вроде бы когда его увидеть. Не, безусловно, и это было очень болезненно, особенно первый год, когда я уехал в Днепропетровск. Ну, было непонимание сначала, потом было желание, возможно, там тоже переехать в Днепропетровск, но учитывая то, что дети уже тоже обросли своими друзьями, школы и так далее, то есть уже сложно есть жизнь. менять, да, среду. Ну, поэтому стараюсь просто как-то максимально качественно вот, проводить свободное время со своей семьей. То есть уже не сидеть тупо возле телевизора там или что-то еще. То есть когда я приезжаю, мы стараемся вот как-то вот вместе там где-то погулять, куда-то поехать, выехать, что-то там где-то пообедать или что-то в кино сходить. Ну, то есть вот какие-то такие вещи, которые объединяют, потому что на самом деле у меня тоже вот проблема детей в том, что они же с книжек выросли и пересели за ноутбуки.
Это такие интерактивные дети, которые с папой, наверное, чаще общаются где-нибудь в скайпе, чем вживую. И иногда, конечно, это бесит. Ну, я пытаюсь понимать, что это современные реалии, и сильно с этим не поборешься. Ну и коль мы опять вспомнили о детях, последний вопрос я хотел бы задать такой. О 3 книгах мы уже говорили. Я убежден, что рукописи есть. Когда будет 4-я? Да, они не горят. Сейчас мы как раз встречались на прошлой неделе с моим иллюстратором. Я постоянно меняю иллюстратор. 2 первые книги был у нас один художник, 3-ю книгу делала уже киевская художница. Сейчас я познакомился с новым человеком, достаточно новым, с которым мы столкнулись по работе. И вот она сама предложила, говорит, давайте мы сделаем книгу. То есть она просто видела одну из моих работ. И мы обсудили с ней уже вариант 4-й книги. То есть это будет уже не детская литература. Я как раз вот вступаю в тот период, когда дети подросли, вот, и я уже жду внуков. Вместе там. с ними растут, да? Да. То есть мне нужно написать что-нибудь для подростков скорее. Я просто взял вот то, что у меня в столе накопилось, о чем мы говорили, пересмотрел и думаю, что, возможно, это будет интересно там, для определенной тоже аудитории. И это такое будет из раннего, скажем так. Стихи, проза, ну, такая проза, скажем, не большого формата, это рассказы, эссе какие-то. Ну, вот что такое сборничек? Они не будут называться «Из моего стола». Ну, кстати, спасибо за идею. Андрей Ильич, я благодарю вас за разговор. Спасибо, я думаю, что он был Спасибо большое. интересен. Спасибо. Спасибо.